Всем привет, ребята, с вами я, как всегда, Ананасик 25К. Да, не обращайте внимания на мой голос. В видео будет чуть-чуть хрипеть я там или еще что-то. Или плохой голос. Знаете почему? Потому что я чуть-чуть переболел, а также могут быть громкие звуки. Да, что же мы сегодня будем делать? Мы сегодня будем получать разделенного. Помните это видео, где я вам показывал, как получить мясника? Мы заходим на эту же карту, идем в ту же самую комнату. Так, эта комната где-то тут. Да, вот она. И мы должны проходить вот тут, вот снизу и вот тут сверху. Это видео будет не очень долгим. Как вы видите, у нас пока что нету этого. Даже разделенных. У меня даже мясника нету, потому что я зачем-то удалил чикинган. Вот. Теперь, чтобы нам получить мясника, мы должны зайти вот сюда. Ой. Забыл. Давайте получим мясника. Вот. И зайдемте в этот, через этот портал. Сюда. Теперь это можно будет удалить. Теперь давайте вот, походим вот тут. Вот тут. Везде походим. И тогда мы получим нашего мясника. Вы можете посмотреть это видео. Ну и уже и мы, да, получаем вот такого вот разделенного вместе с мясником. Раньше, когда была обнова 4.5.0, там всего лишь нам давали одного вот этого мясника. Но теперь нам дают не только одного мясника. Нам теперь дают и разделенного вместе с мясником. Подписывайтесь и ставьте лайк, если вам понравилось это видео. Ну а с вами был я. Всем пока-пока.